Всем привет, ребята! Если вы хотите удивить своих друзей, то досмотрите этот видеоролик до конца. Итак, сначала мы ломаем вот так вот блоки, именно в уголке нашего дома. 3 блока в высоту. Далее ставим вот так вот, как я показывала на видео, липкие поршни. Потом ставим возле этих липких поршней песок душ и камень нижнего мира. Далее ставим раздатчик наверх. Потом садимся на корточки, так ставим второй. Дальше, который мы поставим первый, то есть верхний, ломаем. Потом берем абсолютно любой блок и так вот делаем, как я показываю. Вот. Далее берем стекло и вот так ставим. Дальше в раздатчик ставим зажигалку. Далее идем туда. И ставим абсолютно любой блок. Вот так 2 блока. Потом сверху поршня и сверху песка. Тут то же самое. И ставим редстоун. Вот так вот. Далее возвращаемся туда, на обратную сторону. Ставим рычаги и все готово. Оп. Синий огонь. Убираем. И оранжевый огонь. Пока.